Ваша оценка освітніх процессов в Украине? Какая света сейчас? Добра, погано. К сожалению, у меня родственники учатся. Все то свету, которую сейчас получает у нас в Украине, она стала намного хуже той, которая была в советское время. Ну, ответ самый прямой, если мы знаем официально, сколько стоит экзамен, зачет. Если есть такие, допустим, институты, как, скажем, медицинские, там учатся за плату, о чем мы дальше говорим? Какие-то будут профессора, медики и врачи. Ну, образование нужно для того, чтобы образовывающийся человек входил в новую, собственно, реальность. К сожалению, это проблема вообще всего образования, что образование, которое есть в школах даже в развитых зарубежных странах, это образование нужное человеку, который будет стоять у... на конвейере. И оно, естественно, везде никуда не годится в Украине. Даже то, которое никуда не годится везде, хуже, чем в остальных местах. Это трагедия. Как говорил Ослик, я душераздирающее зрелище. Учитывая, поскольку я еще преподаю в институте, могу сказать, уровень подготовки школ ужасный. Ужасный. Я помню, в советское время я учился в школе, и у нас самый последний троечник был умнее сегодняшнего медалиста современного. Вот и все. Образование. Я бы так сказал. Уровень низкий. Низкая. А проблема основная – недостаточное количество преподавателей высокого уровня. Вот. Да и это уже немало. Думаю, да. Образование, современное образование – должно быть базой для дальнейшего изучения мира. Мир очень быстро меняется. Меняются технологии. Меняются все вокруг. И надо успеть за быстро изменяющимся